Сегодня я буду играть в метель. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось... Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Черт! Какого черта?
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Подними. Твою же мать! Какого черта? Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?